Диденко Дмитрий, игрок команды «Салют Прибор». Ну, вы сегодня могли-то выиграть. Да, мы выигрывали по счету. Сначала проигрывали 2-0, потом выигрывали 3-2, и потом уже, наверное, подсели и получили еще 2. Ну вот у вас редко можно услышать на поле там какую-то нервозность, там кричите друг другу. Сегодня что-то вот вы нервничали на поле, друг другу высказывали. Ну да, бывало, потому что некоторые люди, наверное, не добегали, где-то теряли игроков, и из-за этого были нервы. Мы думаем, нам нужна была победа. Я думаю, на этом все и сказалось. Ну вот по прошлому сезону, например, вы отличались тем, что первые там 2-3 минуты вы забивали уже, там 1-2 гола. В этом чемпионате как-то вот вы обычно получаете в начале, потом отыгрываетесь. Бывает, что и выигрываете, но вот сегодня проиграли. Да, сказывается то, что и уровень игры совсем другой в А. В Б был чуть-чуть послабее, у нас плюс еще и поменялся полностью почти состав. И думаю, из-за этого, наверное, просто сыгранности, наверное, я могу сказать, нету. И из-за этого получаем.